В очках, что ли? Вот так вот. Сидеть за телефоном-то. Да. А чуть... Она где? Она это... Она в хате там. Через дорогу вон. Стоит. Ой, как красиво. А я думаю, на ночь нет никого. Ну, что мне не бежит. А я просто бачу, никак это ремонтировать не могу. Говорит, теперь упадет, что ли? Она говорит, ой, мама, не могу. Нет, говорит, не пойдем. А тут выглянуло, два народа тоже. Он сейчас горит все равно. Да, ничего. Для чего? А мне, конечно, не